Да что ты хочешь-то? Ну, с тебя что, каждый месяц кровь выходит? Я говорю, прям с детства. Что случилось? Что с ней такое-то? Девушка стройная, красавица, здоровая, ничего не беспокоит. Я провожу УЗИ, а у нее киста 10 сантиметров. На осмотр-то ты можешь все-таки на кресло залезть, а можешь не залезть. А возможно ли забеременеть от анального секса? Я говорю, мне дискомфортно, можно, пожалуйста, аккуратнее. В смысле? Это ваша физиология, это ваша анатомия. В смысле вам аккуратнее? Привет! С вами Денис Балабас, это подкаст 69. Здесь мы говорим о сексуальности, отношениях и здоровье. Сегодня я пригласил врача, акушера-гинеколога Жанну Олейникову. Жанна, привет! Привет, Денис. Я очень рад, что ты пришла. Приехала. Доехала. До меня. Смотри, когда я стал готовиться к нашей беседе, я пришел к двум замечательным выводам. Первое. У меня была куча различных специалистов, гостей в подкасте. И прежде всего из медицинской сферы. Также и гинекологи, урологи, репродуктологи и так далее, так далее. И я заметил, что они достаточно прямолинейны. Они смотрят прямо тебе в глаза и говорят правду матку. Ну, может быть, ты опровергнешь, может быть, нет. Но это чисто вот мое мнение замеченное. А второе. Я понял, что жить в женском теле – это настоящее геройство. Вот осозная, вот смотря на своих друзей и подруг, я понял, что, девушки, вы прекрасны. Я не знаю, как вы это все делаете, как вы все это переживаете, но вы действительно прекрасны. И прикол в том, что природа к вам была совсем не милосердна, если уж на то пошло. Потому что совсем недавно вот я записывал выпуск с урологом, и я понял, что нам, мужикам-то, все гораздо проще дается. Ну, вот что-то как-то заболело, да, там что-то проблема какая-то там с сперматозоидами, да, ну, утрирую, да. Взял этот мужик, поехал в Тибет, очистился, релакснул, забылся, приехал, кайфанул. Все, у него все восстановилось, он все работает. А с вами, женщинами, все совсем по-другому. Такая история не работает. Вы как будто бы живете от одного... Почти. Ну, от одного цикла вы живете к другому. Есть вот этот момент, когда ваши биологические часы, они тикают. Тикают! Не тикают! А я скажу, тикают. Хорошо. Ну, в любом случае, смотри. Мужик может, скажем так, как это назвать-то слово? Но вы фертильны долгое время. Да, он длительное время после рождения и даже некоторое время, как я понимаю, после смерти. Ну, если сдал, ну, скажем так. Ну, конечно. Вот. Да, крио никто не отменял. С женщинами же не так. Возражу. Без проблем. Безусловно, да. У мужчин история про уехал в Тибет, отдохнул, не ходил в бане, попил зеленый чай, и ты Аполлон Бельведерский, работает гораздо, конечно, эффективнее и круче, чем у девушек походить на йогу и делать зарядку по утрам. Но проблема в том, что если девушек мы можем лечить, то мужчин нет. Если у мужчин случилось, то случилось. А вот с женщиной, просто к женщине должен быть другой подход. Он не должен быть стандартизированный. Вот к вопросу, а часики тикают. Так. Часики не тикают, часики тикают, не знаю, у аксакалов медицины. Кто работает по эсеровским клинрекам, если они там были, ну, были, наверное, какие-то стандарты лечения, у тех тикают. А по факту это просто подход не тот. Подход к женщинам, к сожалению, от, ну ладно уж там, давайте с момента менархии первой менструации, то есть подход к женщинам с первых менструаций и до перименопаузы, он, у всех один, а это не так. То есть у нас, например, те же самые, если мы разговариваем вот про фертильность, про репродуктивную возможность, то да, женщина может спокойно забеременеть и в 40 лет, и в 42. И когда ко мне приходят пациентки и говорят, вот мне там 41 год, вот вчера просто как раз была пациентка, я переживаю, говорит, вот если у нас получится естественным образом, то получится. И все. Но как бы сверх что-то делать, там, мужчину отправлять идти обследоваться. Нет, вот если получится, то получится. Это просто так не работает. Не работает в том плане, что мы должны быть более... В принципе, не только гинекологи, в том числе и урологи, на мой взгляд, андрологи, если быть корректной. Мы должны быть более внимательными в отношении здоровья позднего репродуктивного возраста. Вот так. Тут все термины, в принципе, уже отошли на задний план.
Вот. И мы не должны корректировать состояние 40-летнего человека так же, как 25-летнего человека. Потому что даже сами девушки отмечают: ой, вот когда у меня была беременность в 28, да я там вообще и скакала, и на работу я ходила до 9 месяцев, и потом сразу после рабочего кресла я поехала рожать. И я верю. Я в это верю. Я верю, что в 28 лет беременность протекает гораздо проще, чем 35+. Но это не отменяет того, что девушка не может. Про криоконсервация. У женщин тоже есть криоконсервация, и у мужчин есть криоконсервация сперматозоидов. Просто если мы разговариваем про зачатие и вынашивание после, допустим, смерти, да, как это тоже было упомянуто, то, наверное, про донорство яйцеклеток это не так актуально, потому что мужчин без женщины, желающих ребенка, ну, это уже как бы все это психология, конечно, их гораздо меньше, а у женщин это желание, оно, конечно, посильнее, будучи без мужчины. То есть мужской фактор, например, ненаступление беременности, бесплодие, да, неуточенного генеза, мужской фактор, это не всегда про здоровье мужчины. Порой это про отсутствие мужчины, это тоже мужской фактор. В любом случае, сегодня мы должны обсудить специфику устройства женского организма, какие-то базовые знания, обсудить болезни, развеять мифы. Конечно же, тебе какие-то мифы и стереотипы уже, наверное, надоели по горло. Есть какие-то прям, не знаю, топ-5 распространенных мифов о женском здоровье, которые тебе уже вот просто в печенках сидят у тебя? 5. Сейчас наберем. Мазок на флору. Так. Девушки, не сдавайте, пожалуйста, мазки на флору. Не нужно сдавать. Мазки на флору берут до сих пор в России и в странах СНГ. Все, больше нигде не берут мазок на флору. Абсолютно неинформативный метод исследования. Каков порядок забора обследования? Просто кратко. Угу. Мы забираем обследование, наносим его на предметное стекло, и вот на этом стекле материал высушивается в течение минимум 10 минут. На открытом воздухе. Так. Я не говорю о том, что там появятся трихомонады или там появятся лейкоциты. Нет. Абсолютная неинформативность даже на этапе забора исследования. То есть может быть отсутствие вообще... даже если есть воспаление, то оно... как его лечить? Какие именно возбудители? То есть этого мы ничего не найдем по мазке на флору. Это просто трата денег и времени девушки. То есть его просто исключили уже из порядка обследований. Вот. Второе. Рутинно ПЦР на ВПЧ. Зачем? Постоянно спрашивают и меня, и в соцсетях, и пациентки на приеме. Давайте сдадим ПЦР на ВПЧ. Зачем? Девушка не может ответить. Ну как знать? Знать, есть у меня ВПЧ или нет. Хорошо, мы знаем. Мы знаем, что есть. Что делать дальше? А нечего делать дальше. Даже если у девушки есть носительство ВПЧ, вирус папилломы человека, то это не повод проходить более углубленные исследования, чем есть в протоколе планового осмотра девушки. Сначала мы проводим исследование цитологическое на раковые клетки, находящиеся на шейке матки, есть они или нет. Онкоцитология шейки матки по-другому. И только после этого, если есть измененные участки, то мы направляем девушку на сдачу на вирус папилломы человека. К вопросу, почему не берем? Да потому что лечения нет от него. Нет лечения от вируса папилломы человека. Изопринозин, аллокинин альфа, это все фуфломицины, мы это... Господи, я не знаю, сколько раз должна об этом говорить, повторять. Это кучу денег вы тратите, бедные мои девушки, пациентки, будущие, прошлые. Вы тратите кучу на это денег, своих нервов, времени, с горем пополам находите эти препараты, ставите эти уколы, свечи, мажете, и у вас вирус папилломы человека никуда не уходит. Или он уходит просто потому, что у девушек иммунитет классный. Это вирус, ОРВИ. Лечимся, болеем 7 дней, не лечимся, болеем неделю. То же самое. Только ВПЧ вызывает онкологию, высокоонкогенные типы. Поэтому все, что есть от ВПЧ, это вакцинация. В разных странах вакцинация уже в национальный календарь включена. В России уже в этом году, кажется, будут запатентовывать нашу вакцину, идентичную Гордосилу-4. В общем, не сдаем ПЦР на ВПЧ рутинно. Не надо. Прекрасно. Сохраните свои деньги, пожалуйста. Задел прям за живое. Да, это боль моя. Когда ко мне приходят пациентки, то есть у меня увеличивается чек, если девушка приходит и забирает обследование у меня на приеме. Хочет, чтобы я забрала обследование на приеме. Конечно, мой чек увеличивается. Но я вот прям говорю, нет, я не буду. Хоть то. Планово я брать не буду. Но если вы прям супер сильно хотите, вам некуда потратить 4000 рублей,
Ну ладно, ок. А я как раз говорил про то, что вы правду матку смотрите и говорите. Но я ее говорю в случае, если это абсурд. Если это абсурд, если... Или, допустим, там вопрос жизни и смерти, что нужно 100% что-то делать. Конечно, я скажу. Но я постараюсь сказать это максимально аккуратно, если, допустим, вопрос диагноза, правда матка. То есть не всегда, допустим, диагноз требует рубить с плеча. Вот. Надо иногда аккуратно подойти к этому и объяснить, и рассказать. Но проверка с приемом человека – это просто абсурд. Абсурд, бред. Окей. Это ты уже сказала 2. Думаю, до 5 мы тут будем... Все-таки давай топ-3. Мифы. Да, топ-3 мифа о женском здоровье. 3. Давай 3 и продолжим. Уреоплазму не лечим. Так. Мы не лечим уреоплазму. Уреоплазма – это условный патоген. Уреоплазма, Гарнерелла, Микоплазма хоминис, Кандида – это условно-патогенные микроорганизмы. Это означает, что у каждой девушки они там есть. И даже если беспокоят циститы, уретриты, вагиниты, они не возбуждают эти заболевания и состояния. Даже если вам врач доказывает с пеной у рта о том, что они возбуждают эти симптомы появляются из-за уреоплазмы, уреоплазмоз, гарнереллез. Нет, это неправда, это миф и ложь. И с уреоплазмой. Это как с волосами условно-патогенные. Мы стрижем их, а они растут. Мы условно-патогенную флору никогда не уберем. Ничем. Ни антибактериальными препаратами, ни противовирусными, ничем. Мы не можем это убрать. Это наше. Но мы должны заботиться о нашей флоре, чтобы они не росли. Ай, как мне нравится, Жанна, как ты раскрываешься, когда вот за живое самое задеваешь. Гинекология. Смотри, я думаю, что, предполагаю, возможно, у женщин, как и у мужчин, такая же ситуация со стыдом и страхом посещения уролога и гинеколога. Да. Присутствует? Просто да, даже у меня, как у пациентки. У меня месяц назад был чекап плановый. Я обратилась, в одну из сетевых клиник, плановый прием к гинеколога. Я не говорю о том, что я гинеколог, я просто прихожу на прием, и все, как пациентка. Даже тоже об этом поделилась у себя как-то в соцсетях. Я полагаю, что это все-таки изначально в осмотре стоматолога, гинеколога, уролога страшного ничего нет. Мы сами нагнетаем обстановку. Я вас сейчас буду смотреть. И натягиваем перчатки до плечей. Это, в общем, нехорошо со стороны гинекологов, потому что мы сами порой можем сделать больнее, чем можем. Мы можем сделать что-то, более остро отреагировать, нетерпимо отреагировать. И мне кажется, что проблема в этом, и страх из-за этого. И вот к вопросу о моем походе к гинекологу. В моменте, когда я говорю, мне дискомфортно, можно, пожалуйста, аккуратнее. В смысле? Это ваша физиология, это ваша анатомия. В смысле вам аккуратнее? Ты вообще почему себя так ведешь? Прям сразу на «ты» перешла и... Да, прям было, почему ты себя так ведешь? Я прям это запомнила. Я вообще в не очень себя, так скажем, комфортном положении себя чувствую. Да никак не веду. Сразу Жанна, 5 лет. В общем, мне грустно, что до сих пор такое происходит. Я сказала спасибо, до свидания и ушла. Как ты думаешь, в чем причина всего этого, что страхи от того, что гинекологи себя ведут так, врачи-специалисты, или от того, что отсутствует информативность, не знаю, половое воспитание и вообще забота о своем здоровье интимном? Я считаю, проблема именно со стороны врачей. Какая разница, как человек воспитан в сексуальном вопросе? Ты врач, ты должен ему помочь. Твоя обязанность рассказать, донести информацию максимально доступно. Если бы человек знал без тебя, он бы к тебе не пришел. Тогда ты ему не нужен. Тебе нужен врач в тот момент, когда ты нуждаешься в информации. Ты нуждаешься в информации, которую не нашел в интернете. Вот так это обычно происходит. И поэтому, когда ко мне приходят пациентки, если раньше я удивлялась количеству вопросов, сейчас нет. Они приходят, достают свои А4 или заметки. У меня тут сейчас... Подождите, я сейчас проверю, все ли вопросы я задала. И это нормально. Это нормально, что человек готовится с вопросом. Только другой вопрос... Готовится, сколько и какие вопросы задаст врачу. Задача врача, без разницы какой он специальности, ответить на них.
чтобы пациент от тебя ушел не с большим количеством вопросов, а с меньшим, в идеале без них. Да даже если остались вопросы, чтобы он смог потом взять и задать тебе их, не стесняясь. То есть у меня даже, вот простите, пожалуйста, вот если откровенно, бывают вопросы наподобие, а возможно ли забеременеть от анального секса? Ну, стрёмно же спросить. Ну, кого спросить? У мамы? У папы спросить? У сестры, которая тебя на год старше? У кого, как не у гинеколога, это спрашивать? А гинеколог тебе, как тебе не стыдно? Ты почему себя так ведешь? Где твое сексуальное воспитание? Какая тебе разница? Тебя попросили оценку дать моему поведению? А ты когда-нибудь выписывала справку о девственности? Справку о девственности? Угу. Да. Никогда не требовали у тебя вот такой справки? Вот приходит, ну, есть же, скажем так, национальная колористика, которая присутствует, и где девственность должна быть у девушки до свадьбы. Слушайте, ну давайте так. Гинеколог не может с точкой сказать, девственница девушка или нет. А был ли секс? Может сказать? Если он был один, сложно. Угу. Девственная плева – уникальная вещь, уникальная часть органа. Там в любом случае есть физиологическое отверстие. Оно просто у всех девушек разного размера. Ну, бывает одно, бывает несколько маленьких, бывает одно маленькое, бывает одно большое, но у всех разное. И гинеколог с точкой не может сказать, если это несколько было контактов, он не сможет дать четкое заключение, она девственница, а она не девственница. Нет. Конечно, если спустя время, когда уже девственная плева по краям зажила, когда нет явных разрывов, когда несколько было половых актов, прям несколько, там, на протяжении некоторого времени продолжительного, тогда да, конечно, гинеколог с большей уверенностью может сказать, девственная плева ли есть или ее нет. Но изначально, например, допустим, у девушки был один половой акт, чаще просто первый половой акт, он не завершается. То есть часто девушке больно, и девушка просит прекратить его. И девственная плева в этом случае будет чуток надорвана, например. Вот это важно. И после этого полового акта гинеколог с точкой не скажет, был половой акт у девушки или не было его. Вот что важно. И это миф, что так легко взять и определить. Есть девушки, которые больше, например, чем год-два лишились девственности, а им все равно до сих пор больно, когда гинеколог заводит, например, зеркало. Но это не означает, что она вчера лишилась девственности. Это просто ее физиология, ей больно. Это, просто болевые рецепторы. А осмотр у гинеколога – это всегда на кресле? Если мы разговариваем про гинеколога по, допустим, ОМС, то гинеколог по ОМС, в его обязанности входит еще пальпация молочных желез. Я просто не уверена, что ты этот вопрос хотел мне задать. Почему именно? А если это гинекология частная, то чаще, конечно, это только про осмотр на кресле, допустим, или УЗИ. Гинекологи в частных центрах, они обычно, если про грудь, то это к маммологам отдельно отправляют. Просто, возможно, ты хотел спросить, спрашивали меня как-то, так. Всегда ли гинеколог это про осмотр? Это, скажем так, все равно очень достаточно плавучий вопрос, потому что на осмотр-то ты можешь все-таки на кресло залезть, а можешь не залезть. Если, например, нет возможности это сделать? Возможно, допустим. Но у меня были такие пациентки, по причине инвалидизации нет возможности это сделать на кресле. Тогда это, например, на кушетке. Но это, конечно, сложнее гораздо для гинеколога. Просто, конечно, я так скажу, осмотр у гинеколога, он не обязателен, но обязателен забор онкоцитологического исследования, если девушка однажды начала жить половой жизнью. Вот в этом случае да. То есть, как обычно я своим пациенткам говорю, например, с которыми у меня онлайн-консультирование, у меня, допустим, много экспатов, кто в других странах живет, и у нас нет возможности офлайн-встречи. Они все равно могут ножками дойти, допустим, до акушерки, которая может взять у них это исследование, но без приема, соответственно. То есть пальпаторно это не всегда... Я бы вообще сказала, что это практически не нужно. Это нужно только когда больница не обладает дополнительными возможностями исследования. А так они через тебя узнают. Смысл, я хочу понять, почему они закрывают вот эту потребность в посещении гинеколога. Онлайном?
50 на 50, да? То есть ты говоришь, они идут, анализ сдают, а потом с тобой связываются в онлайне. Ну, если мы говорим про экспатов, я думаю, что тут частично еще по причине того, что они не могут получить эту помощь по месту жительства. Частично из-за этого. А вторая причина, просто в них желание идти к такому врачу. Вот вчера, например, тоже была пациентка из другой страны, и говорит о том, что я была там и в этой стране была у гинеколога, но только у вас мне спокойно, мне комфортно, и вы мне все объясняете и рассказываете, несмотря на то, что там какие-то диагнозы есть особенные. То есть это, наверное, 50 на 50. Нет возможности обратиться к гинекологу очно или нет желания обратиться к гинекологу очно, потому что, это должен быть контакт еще с врачом. Так, ты упомянула ВПЧ. Так. Наш любимый ВПЧ. Как часто-то надо сдавать вообще? На вирус папилломы человека? Да. Ну, давайте так. Если мы разговариваем про страны, где есть вакцинация от вируса папилломы человека, если мне не изменяет память, то в этом случае цитология берется раз в 3 года, и анализ ПЦР на ВПЧ тоже берется раз в 3 года. Все равно. Также, он как бы идет вместе с онкоцитологией шейки матки. То есть у них стандартизированный метод исследования. Если мы говорим про Россию, онкоцитология шейки матки традиционным способом берется раз в год. Если это жидкостная, то раз в 3 года. Анализ ПЦР на ВПЧ берется только после заключения онкоцитологического исследования. Когда мы видим измененные участки. Когда у нас не норма, мы начинаем дополнительно обследоваться. ПЦР на ВПЧ. Мы отправляем девушку на кольпоскопическое исследование с возможной биопсией. Если это воспаление, то мы отправляем, то есть мы в онкологии можем получить воспаление, то мы отправляем на дополнительные исследования в виде ПЦРной инфекции, пережившей полым путем, бактериальные посевы, можем на фимофлор отправить. В общем, в зависимости от того, что первоначально в цитологии. То есть мы отталкиваемся в России от онкоцитологии шейки матки. Почему так? Потому что у нас вакцинации нет от вируса папилломы человека. Поэтому такая разница между стандартами в странах Евросоюза, Израиль, Австралия и США. Вот у них такой стандарт, где есть вакцинация от вируса папилломы человека, у нас другой стандарт. А возрастных характеристик нет под это? Онкоцитология шейки матки берется строго у всех, кто однажды начал жить половой жизнью. И прям до всегда, я бы сказала. Сама-то прививка, вот эта, которую делают, Да. вакцина, она вообще безопасная? Есть какие-то побочки, может? Много очень мифов по вакцине от вируса папилломы человека. Тоже, кстати, к мифам, что приводит к бесплодию, к снижению вариального резерва, к онкологиям, к аутоиммунным заболеваниям. Нет, не приводит. Это все мифы. Вакцинация от вируса папилломы человека – это вакцина не живая. Максимум, что можете получить, индивидуальную непереносимость, но это индивидуальная особенность организма, никто от этого не застрахован. Второе – это я, как человек, например, который вакцинирован от вируса папилломы человека, это я сделала в осознанном уже возрасте, естественно, никто мне в детстве об этом не рассказывал. Боль в месте укола, в месте постановки вакцины. Да, болезненность может быть. А так, побочных эффектов нет, их нет. То есть вакцина достаточно давно на рынке, и даже отдаленные, сейчас, наверное, будет огромный, мне кажется, как пласт комментариев о вакцинации. Даже отдаленные, в общем, реакции на вакцинацию не доказывают тот факт, что это может привести, допустим, к бесплодию или к онкологии. А есть ли такая история с тем, что женщина уверена в своем партнере, и она считает, что ей не нужно делать никаких прививок, никакого скрининга? Такое распространенное действие среди твоих пациентов? Они вот так считают, говорят, я вот уверена, мне не надо ничего. У меня пациентки классные. Я даю рекомендации, я говорю, что это рекомендация. Я говорю, я понимаю, вы одни друг у друга, но это порядок обследования, допустим, предпланированной беременности. ПЦР на ВПЧ, на ВИЧ-гепатит, ПЦР на ИПП, там, кровь на антитела ВИЧ-гепатит и сифилис. Я уверена в вас, но это порядок обследования. Обследуйтесь, пожалуйста, если можете. Если есть возможность, желание, обследуйтесь, пожалуйста. Да, ладно, хорошо. Но когда я работала в госбольнице, я встречалась немножко с другой стороной похода к гинекологу. Там скорее не про обследование, потому что у меня один партнер, а про то, что меня ничего не беспокоит. Когда вы последний раз были у гинеколога? В 2005-м, после родов. И все?
И все. Так меня ничего не беспокоит. Вот такой обычный разговор. Да. Но это опять же, вот девушка, получается, родила, ну, роды, это мало приятного в этом. Послеродовый период, мало в этом приятного. Потом ребенок, потом приходишь вот к гинекологу по ОМС. Ну, ладно, сейчас уже другие врачи стали. Сейчас, мне кажется, более аккуратно относятся к пациентам. Но в целом, если взять, это не всегда аккуратное, в общем, отношение к пациентке в деликатной теме. И она просто не доходит, она не хочет. У нее вот гинеколог – это злыдня. Ну, окей, а есть ли смысл спрашивать справку о ВПЧ у партнера? Я считаю, нет. Ну, давайте так. Вирус папилломы человека, он бывает низкоонкогенный и высокоонкогенный. В чем разница? В степени возможного рака шейки матки. Низкоонкогенный в меньшем количестве его вызывает, практически не вызывает. Высокоонкогенный вызывает рак шейки матки. Да, если за 100% взять рак шейки матки, то в 99% высокоонкогенный его вызывает. Кстати, у мужчин в 70% вызывает рак головки полового члена. Эта информация есть на официальном сайте ВОЗ, Всемирной организации здравоохранения. Вот. И если мы разговариваем про ПЦР на ВПЧ высокоонкогенный тип, и просить или не просить его, эту справку, нет единого мнения даже среди врачей, гинекологов, ассоциации гинекологов. Возможно, меня в комментариях поправят. Я могу быть не права, конечно, но это, по крайней мере, то, что я нашла. Кто-то говорит о том, что ВПЧ совсем уходит из организма на фоне хорошего иммунитета, а кто-то говорит о том, что ВПЧ уходит, в спячку и не проявляется. Допустим, как с вирусом простого герпеса. Все же являются, практически все являются носителями вируса простого герпеса. Просто в моменте, когда вот прям есть симптомы, мы берем ПЦР, он есть этот герпес. Когда у человека все ок, мы берем ПЦР, его нет, естественно. Но скорее всего, герпес есть в организме. И также с ВПЧ. При хорошем иммунитете человек сдает ПЦР на ВПЧ, и у него этого ВПЧ нет. А при сниженном иммунитете сдает, он у него есть. Поэтому к вопросу о том, сдавать, не сдавать, он, не знаю, условно, последние 3 месяца он ведет активный образ жизни, высыпается, спортом занимается, не курит, не пьет, сдает вам ПЦР на ВПЧ, и вот здоров, все ок, у него нет носительства ВПЧ. Проходит время, вот у вас там активная социальная жизнь, вот вы встречаетесь, все классно, а потом сдает, например, снижается иммунитет по каким-то причинам, и ВПЧ всплывает. Так может быть, так бывает. У меня были, например, пациентки, у которых восклицают, как это так? Все же было нормально. Вот у меня один партнер, почему тогда-то у меня было, но это, получается, еще было до меня, то есть они мне предоставляют информацию. Вот у меня 22 год, у меня нет ВПЧ. Потом 23 год. Этот же партнер, все ок, мы одни друг у друга, и у меня есть ВПЧ. Почему так? Почему так бывает? Это все объясняется иммунным ответом. Поэтому именно просить справку на ВПЧ, я считаю, не нужно. Вакцинируйтесь, можете вообще об этом не просить. Вы будете защищены. Гепатит Б. Мы же проходим вакцинацию в детстве все. Надеюсь. Проходим. Да, защищены. То есть, по-хорошему, если проведена вакцинация, ревакцинация, то человек при половом контакте с зараженным инфицированным гепатитом Б, вирусом гепатита Б, и даже при условии, что у него есть вирусные копии в организме, при иммунном ответе он не заразится им. Это суть вакцинации. Поэтому она есть. Так и с вирусом папилломы человека. Поэтому есть вакцинация вируса папилломы человека. Чтобы люди не болели, не были носителями его. Окей, а как ты считаешь, какие анализы на самом деле должна сдавать женщина при отсутствии жалоб, даже при отсутствии жалоб, а какие просто сдает для галочки? Есть какое-то различие? Я отношусь к организму девушки как к организму девушки, не только со стороны гинекологии. Из обязательных, как я уже сказала, онкоцитология шейки матки, я считаю важным сдавать хотя бы раз в год показатели обмена железа, ферритин, трансферин и ЖСС. Прям записывайте, пожалуйста, это очень важно. Сдавайте, пожалуйста, на витамин D, 25OH витамин D. По-хорошему проходить хотя бы раз в год УЗИ органов малого таза, если у вас есть такая возможность. УЗИ вообще, это, еще раз, это мое мнение.
Я не истина в последней инстанции, это мое мнение, я могу быть не права. Почему я так говорю? УЗИ органов малого таза не относится вот в условиях нормального ведения пациентки, ну, то есть девушку, женщину, которую ничего не беспокоит, УЗИ не относится к обязательным методам исследования. Но все-таки у меня конкретно были случаи, когда девушка, вот был случай, девушка 3 года жила за границей, не было возможности обратиться к гинекологу. Она приходит ко мне, в общем, возвращается в Россию, она приходит ко мне на прием, и по циклу я ей провожу УЗИ. Девушка стройная, красавица, здоровая, ничего не беспокоит. Я провожу УЗИ, а у нее киста 10 сантиметров. Киста яичника 10 сантиметров. Вот она вот такая киста. И все, что у нее поменялось, у нее животик чуток вырос. Она стройная. Я даже не знаю, параметры не скажу, но девушка стройная. У нее чуть-чуть животик внизу вырос, и все. Она говорит, думала, может, поправилась. Может, отекла немножко. Вот. Естественно, сразу после приема я обязательно, абсолютное показание ехать в стационар. 10 сантиметров мы беспокоимся о разрыве, о перекруте ножки. Вот. Поэтому после этого случая я начала УЗИ органов малого таза включать в рекомендации. Пожалуйста, если есть возможность, делайте УЗИ органов малого таза. Если вам 35 и больше лет, пожалуйста, делайте УЗИ молочных желез ежегодно. По-хорошему, все это делать по дням цикла, если это органы малого таза 5-9 день, если это молочные железы 6-12 день цикла. Первый день цикла – это первый день ваших менструаций, чтобы вы знали. Обязательно, пожалуйста, сдавайте кровь на пролактин. Это 2-5 день цикла, потому что пролактин – гормон стресса. Он повышается очень, так скажем, латентно, бессимптомно, если он повышается на фоне либо острого стрессового фактора, либо перманентного. То есть работа, например, хронический недосып, тревожность, тревожных девушек, обеспокоенных достаточно много. Я сама такая. Вот. И пролактин будет немного повышаться. Что он делает? Он вырабатывается в передней доле гипофиза, там же у нас вырабатываются фолликулостимулирующие или тонизирующие гормоны. Он их просто блокирует. Если поначалу все ок, то постепенно у девушки появляется нерегулярный цикл. У девушки пролактин начинает стимулировать работу коры надпочечников, кора надпочечников вырабатывает андрогены. Что мы делаем? Что мы получаем? Мы получаем симптомы гиперандрогении, повышенное волосение, высыпание, повышенное выпадение волос на волосистой части головы. При этом на теле они растут активно. Потливость изменяется, может изменяться запах мочи, как вариант тоже. В общем, это такой важный тоже показатель. На пролактин редко просят сдавать, но это важно. Вот. Первый индикатор – это изменение, конечно, цикла менструального. Тиреотропный гормон. Но это не моя, конечно, прерогатива, я не эндокринолог, я гинеколог все-таки. Но тиреотропный гормон тоже, пожалуйста, сдавайте раз в год, по-хорошему. Что еще сказать из важного? Для галочки. Витамины группы В, пожалуйста, В9, В12, классно, если будете сдавать. Мне кажется, я что-то забыла. Если что, вспомнишь. Да. Йод в моче. В моче, не в крови, в моче. Вспомнила? Да. Все, То есть для галочки не так много, остальное отношу все-таки к обязательным. Для чекапа. Это к вопросу об анализах. Да. А обычное рядовое посещение, твоя рекомендация, как часто женщине нужно приходить к гинекологу даже при отсутствии жалоб? Раз в год, либо при смене полового партнера. Если мы разговариваем про прям базу, онкоцитология шейки матки только, и все остальное не нужно сдавать девушке, если партнер один. Если смена полового партнера, то добавляется здесь ПЦР на инфекции, пережитые полным путем, это микоплазма гениталиум, хламидия, трихомонады, гонококки. Минимум через 14 дней после первого полового акта незащищенного. Но, кстати, хламидия передается орально. Если был оральный половой акт, даже если с барьерной контрацепцией был классический, но был оральный без барьерной контрацепции, хламидией может заразиться. Я же говорил, что женщины уникальные. Так вы тоже можете заразиться. Дерьмо случается. Я даже не знаю, как мне, с моей точки зрения, но я все-таки проводник. И давай попробуем как-то объяснить. Есть какое-то отличие? Нормальные выделения и какие-то, которые могут вызывать тревогу у женщины, когда она их увидела. Буквально на днях меня спрашивали в Инстаграме про это. Снимите, пожалуйста, про выделения
лучше с примером. Ну, прям покажите. А у меня в голове так, что я могу с чем смешать, чтобы получить вот такой цвет и консистенцию. Вот. Ну, чтобы девушка понимала, когда нормально, когда ненормально. Если мы разговариваем про регулярный менструальный цикл, то, скорее всего, девушка чувствует фазность. Когда у нее первая фаза, когда у нее период овуляции, когда у нее вторая фаза цикла. Первая фаза цикла — это когда у девушки пошла менструация и до овуляции. Овуляция, по-хорошему, это 1 день, когда, ну, вот вышла яйцеклетка. Это 1 день. Только до, один. после, в общем. Только 1. Овуляция, да. Но есть переовуляторный период, когда у девушки там либидо повышается, вот у нее усиливаются выделения, у нее температура тела может меняться, у нее настроение хорошее, аппетит может... Ну, у всех по-разному. Либо он снижается, либо он, наоборот, такой активный. Цветет. Да, цветет, да. Значит, по выделениям, ну, естественно, менструальное выделение проходит дня 3-4. Нормально для девушки выделений до 1 столовой ложки в день. То есть много. Около овуляции это 1 столовая ложка в день будет примерно. Вторая фаза цикла это тоже будет 1 столовая ложка в день. Только меняется консистенция. Если это ближе к овуляции, это по типу яичного белка. Ну, такие они слизеподобные, прозрачные. То во вторую фазу цикла они становятся более такие соплевидные и могут быть даже с таким желтоватым оттенком. Главный аспект — отсутствие зуда, жжения и выделений воедино. То есть когда это один симптомокомплекс. Вот. Вот это плохо. А когда есть только выделения, ну, конечно, при условии исключения инфекций, это, скорее всего, нормально. Ну, то есть, как обычно я спрашиваю девушек, говорю, как вам кажется, когда они у вас появились? Одна девушка скажет, ну вот, 3 месяца назад я заметила, что они поменялись. А другая скажет, ну, мне кажется, прямо, наверное, с детства. Я говорю, прям с детства? Ну, то есть прямо с младенчества? Потому что есть девушки, у которых прям с младенчества. Ну, там еще педиатры об этом говорят. Почему, не знаю. Вот. Да, и вот это тоже очень важный момент. Часто гинекологи сами говорят, милочка моя, как у тебя много? А где вот эта вот стандартизированная шкала? Покажите мне, в каком учебнике показано количество нормальных выделений? То есть это вот поэтому вот мазокнофлора, вот это вот фимофлор, вот это вот все вот эта унифицированная шкала, мы разные. Девушки разные комплекции, разного, там, не знаю, водно-солевого баланса, веса, в общем, и так далее. Мы разные, мы не можем быть едины. То есть то, что комфортно для вас, разобрать, исключить все заболевания, ну, не, конечно, не вообще все, самые опасные. Понять, что вас помимо этого ничего не беспокоит. То есть мы обследуемся, чтобы знать, что здоровы. И только после этого можем понимать, ок для вас или не ок. Ну, помимо того, что я до этого сказала. А почему, когда девушка меняет полового партнера, у одной появляется молочница, а у другой при такой же ситуации ничего не происходит? Честно, мое мнение, это вопрос флоры. Гинекологи об этом редко говорят, потому что пациентки часто удивляются моим рекомендациям. Важное различие мальчика и девочки. У девочки там pH кислая, у мальчика там pH щелочная. Когда происходит половой контакт, флора девочки защелачивается, и лактобактерии, которые отвечают за местный иммунитет, они погибают. Если их изначально было достаточное количество, то есть достаточное количество было солдатиков, условно, которые защищают местную флору, то у девушки все будет ок. Если недостаточно, то не ок. Вот она и встретится. То есть, как правило, честно, как правило, девушка, которая живет регулярной половой жизнью, в большинстве случаев ее что-то беспокоит. То есть мы должны прям хорошо разобрать вопрос восполнения флоры, ухода за интимной зоной, гигиене полового акта мы должны особо уделить внимание. И если мы вот эти все 3 аспекта разберем, то у девушки все будет ок. Если не разберем, то там постоянные вагиниты будут. А лечение молочницы сейчас какие-то мифы есть? Единое какое-то лечение? Возможно. В понимании девушек все, что меня там беспокоит, это все молочница. Это не совсем так. Молочница – это все-таки состояние, при котором возбудителем является кандида, грибок. Но далеко не всегда кандида является возбудителем всего. Возвращаемся к началу. Кандида – это условный патоген. Единого лечения, нету.
Потому что долгое время все использовали флюконазол, потом к нему стали резистентные микроорганизмы просто быть. Даже эта кандида, она не будет часто чувствительна к этому флюконазолу. Поэтому нет. Ну, то есть я считаю, к единому лечению можно отнести восполнение регулярная флора. Об этом гинекологи, не рассказывают на приемах. Ну, то есть это про восполнение лактобактериями, это про интимные гели, это про отдельные гели при половом акте. Об этом не рассказывают. Чем люди пользуются? Дюрексом, контексом, не знаю, что там еще бывает? Эска, да, реклама. В общем, много чего есть. Да, то есть очень много всего есть. Но если мы откроем состав, первое, что это аква, как правило, в составе. Обычно это на водной основе. Хуже, если это силиконовая основа, это канцерогены. Самое плохое – это масляная основа. Пожалуйста, не берите никогда лубриканты на масляной основе. То же самое, что взять кусок мяса и положить его в сток сена. Не, к слову, о дюрексах уже не первый раз идут разговоры о том, что их смазки, их презервативы вызывают молочницу. Да, потому что компоненты, которые в составе этих лубрикантов, это классная такая питательная среда в том числе для условной патогенной флоры. То есть если не хватает своего иммунитета, будет молочница, вагинит 100%. А есть какая-то несовместимость вообще микрофлоры? Вот недавно разговаривали с моей коллегой об этом. Как раз к вопросу о несовместимости. Какого-то единого обследования на несовместимость в рамках именно флоры нет, к сожалению. Да, вообще бывает. Я встречала аллергию на сперму. Я встречала это. Вот. Но и прям девушка доходила до аллерголога. Они проводили эти испытания. В общем, да, доказали. Что конкретно вот на него есть аллергия. Интересное испытание. Вот. Но вообще, если говорим про несовместимость, это про репродуктологию все-таки. Угу. Да. Там это другое совсем. Есть еще тема эрозии шейки матки. Что это такое? Надо было мне взять с собой макет. Ну ладно. Эрозия шейки матки в описании этого состояния – это ранка на шейке матки. Но по факту что это такое? Это зона на шейке матки. То есть когда мы берем девушку на кресло, мы что делаем? Мы в первую очередь обнажаем шейку матки, чтобы ее визуализировать глазом. Что мы визуализируем? Не просто ее, а по-хорошему зону трансформации. То есть зона переходного эпителия, где одна ткань, которая идет из полости матки, встречается с тканью, которая идет со стороны влагалища. Вот они, две ткани встречаются, и вот это называется зона трансформации, зона переходного эпителия. Вот эту зону мы обозреваем на кресле гинекологическом, и с этой зоны мы берем онкоцитологию шейки матки. Эрозия шейки матки – это раньше это был такой лютейший диагноз, экстропион шейки матки, туда же, в принципе. Это просто характеристика этой зоны. Мы это не лечим, мы это просто условно, я вижу лампу, это лампа. Банан, нам же не надо лампу выносить за дверь. Банан да банан, да. Да, окей, а когда есть действительно показания, что надо действительно вылечить эту эрозию шейки матки? Когда мы взяли онкоцитологию, и пришел результат не норма. Вот исходя из того, что у нас в онкоцитологии, дальше мы, например, можем направить девушку на кольпоскопию, и по результатам кольпоскопического исследования мы можем предпринять решение о непосредственном действии, оперативном лечении, например, этого участка, либо динамическом наблюдении. Но, например, если девушка не беременела, не рожала, то по-хорошему ей минимальное количество манипуляций нужно выполнять на шейке. Это большой риск. Большой риск воспалений, большой риск укорочения шейки во время беременности. Это про беременность говорю. Риск воспаления при беременности, риск укорочения шейки матки при беременности, преждевременных родов. То есть мы переживаем об этом, что да, то есть в условиях просто гинекологии, сделаем это, мы проведем. А дальше девушке будут изменения у нее непосредственно во время беременности. Но прижигание там может являться ненужной процедурой? Да, конечно. Конечно, до этого, кстати, 4-й миф или какой там 3-й миф можно в него отнести. Да, прижигание шейки матки не делается. Прижигание шейки матки – это уже доисторический метод лечения. Кстати, раньше так еще пытались лечить выделение у девушек. Нет, это не делается, потому что проблема это не делается, потому что мы этот участок, про который я сказала, зона трансформации, мы его прижигаем, и он вообще уходит с глаз долой. То есть, когда мы берем пациентку на кресло после прижигания, простите меня, мы не знаем, откуда брать
мазок этот, онкоцитологию. Нет, мы, конечно, знаем, мы в любом случае берем это с шейки, у нас есть ограничители непосредственно на самой цитощетке, как это брать, сам забор исследования, он такой же. Но если мы визуализируем эту зону трансформации, то мы прямо хорошо забираем исследование с этого участка. Если у нас этой зоны трансформации нет, ее прижгли. То есть это то же самое, как, например, вот есть атласная ленточка, ну, грубо говоря, вот у нее есть вот эти вот ворсинки. Вот мы берем, прижигаем, и у нее ровный край. И все то же самое. Но мы должны знать, то есть мы не должны маскировать это, мы должны знать, откуда мы в дальнейшем забираем исследования. Мы не должны, прижигание, оно не делается именно с этой, в том числе с этой целью. Мы должны визуализировать этот участок. Я должна видеть глазом ваш эктропион с шейки. Поэтому я не должна его убирать. Тут мне вспоминается один интересный случай с друзьями. Мы тусовались. Ну, и я так как-то неудачно пошутил над своей подругой. Ей просто подарили кучу цветов, и я что-то там сказал, что что это? Ну, это все равно же там веники, там через пару дней превратятся в веники. Она вдруг начала прям невероятно истерить, рыдать. Да, прям вот настолько. Убежала. Вот. Потом пошел ее успокаивать. Потом я тоже пошел извиняться. Но перед этим я, естественно, сказал, да что случилось, что с ней такое там? А мне там парни, пацаны говорят, да что ты хочешь-то? Ну, с тебя что, каждый месяц кровь выходит? И вот это, опять-таки, от цикла к циклу возникает вопрос, а есть вообще какая-то норма между вот этой болью менструальной и той, которая может действительно вызвать тревогу? Или это несравнимо никак? Но, знаешь, наверное, норма, если мы оцениваем по 10-бальной шкале, про боль во время менструации, да? Правильно тебя понимаю? Если мы оцениваем по 10-бальной шкале, 10 – это обморок. То есть есть девушки, которые падают в обморок от болезненных менструаций. До 6 – это норма, это вариант нормы. То есть, безусловно, животик подтягивает, безусловно, девушка это чувствует его. Вот. Но если свыше 6 баллов, то мы обязаны девушку расспрашивать, я бы даже сказала допрашивать по ее симптомам, потому что это должен быть активный расспрос пациентки по жалобам. Ну, допустим, расспрашивать про обильность менструальных выделений, про консистенцию этих менструальных выделений, есть сгустки, нет. Прям вот я, например, говорю, оцените, пожалуйста, в количестве средств, которые вы используете во время менструации. Если это чаша, то оцените в миллилитрах. Обязательно расспрашивать про есть-нет различные, допустим, там, кровянистые выделения, ациклические кровянистые выделения. Как вы чувствуете себя при половом акте? Есть ли у вас болезненность при половом акте? То есть это отдельно спрашивать про молочные железы, про предменструальный синдром. Часто у девушек, у кого сильно болезненная менструация, у них предменструальный синдром очень выраженный. То есть они его отмечают. То есть да, они отмечают, что за 7 дней они такие раздражительные, там перепад настроения сильный. И часто эти вопросы не задаются гинекологам. У меня бывает так, что, например, я спрашиваю. То есть у меня, например, расспрос пациентки, он может достигать там 10-15 минут. Вот это только мы жалобы разбираем. И бывает так, что девушка говорит, меня даже не спрашивали об этом никогда. Я говорю, ну вот у вас же болит живот. Ну, то есть вот вы иногда в обморок падаете из-за болезненных менструаций. Можете там понимать, что, например, сегодня вы не можете ехать там, не знаю, на метро, на автобусе, потому что у вас первый день, и вы свалитесь просто. И что, говорю, вас разве не расспрашивали гинекологи, как вы корректировали свое состояние? Да как просто, там сначала у меня были таблетки, потом у меня был там порошок, нимесулит, потом у меня появились уколы, кетопрофен. Все, вот так и живу. Теперь я у вас. Ну, ты считаешь правильно все-таки брать и не терпеть, и что-то принимать, если... Ну, терпеть точно не надо. Терпеть точно не надо. Какой бы эта боль ни была. Просто необходимо разобраться в причинах этой боли. То есть если это... То есть еще же разный болевой порог у всех. То есть для кого-то до 6 баллов это много. И девушка, будет хотеть выпить обезболивающий препарат. А кто-то перетерпит. Но свыше 6 баллов это точно нужно бить тревогу и обращаться к гинекологам. И не бояться этого. Надо понимать, что нет органики в этом случае. То есть, как правило, пациенту субъективно достаточно сложно оценить тяжесть своих симптомов. То есть это должен быть все-таки гинеколог со стороны. Это должно быть объективное мнение. Все-таки
надо углубляться в тему того, куда велся всегда мой подкаст. Это Так. больше про секс. М. Иногда вопросы бывают настолько простые, для кого-то они не глупые, потому что люди просто не знают. Да. Хотя кто-то скажет, да вы что, совсем что ли? Но все-таки, можно ли забеременеть от смазки партнера или при прерванном половом акте? Просто да. Потому что в смазке полового партнера у него, мужчины, у него могут быть сперматозоиды. При прерванном половом акте, вот то же самое. Это, в принципе, один вопрос. Да, 100% можно, особенно если это мужчина в молодом репродуктивном возрасте. Сперматозоиды могут быть активными. Да, это может быть. И тем более, если, например, это был прерванный половой акт, да, если это был прерванный половой акт, и следующий половой акт начался, без гигиенического душа, без похода в туалет у мужчины. И вот он начался, и тем более большой риск забеременеть. Потому что есть непосредственно сперматозоиды. У мужчин это все одна структура. Это все уретральный канал, по которому идет в итоге и сперма, и остальные биологические жидкости. Поэтому, конечно, можно забеременеть. А по твоему мнению, какой самый безопасный метод контрацепции? Барьерная, конечно. Барьерная контрацепция, презервативы женские и мужские, но женские особо не используются в России. Конечно, да. В любом случае, самый безопасный метод контрацепции – это не гормональный метод контрацепции. Потому что, к сожалению, кстати, в России нет никакого порядка обследования перед назначением гормонального препарата. Это плохо. Поэтому было время, когда я просто работала в реанимации, и у нас были пациентки, которые поступили в реанимацию по причине приема комбинированных оральных контрацептивов, это противозачаточные таблеточки, которые мы пьем каждый день в одно и то же время, и оказались в реанимации по причине тромбоза. Страшное состояние, на самом деле. Поэтому с гормональными препаратами нужно быть очень осторожной. Самый безопасный метод контрацепции – это не гормональный, барьерный метод контрацепции. Это, во-первых, индекс Перля самый высокий, это механическое препятствие. Во-вторых, невозможность инфицирования. Конечно, мы должны помнить, что должен быть целый сам презерватив, он должен быть срок годности соблюдены, он должен быть правильно надет. Думала, кстати, надо снять рилс, как надевать презерватив. Я думал, ты скажешь на вопрос, какой самый безопасный метод контрацепции. Противозачаточное лицо. Кстати, тоже можно применить. Я думал, ты просто скажешь отсутствие секса, и все. У меня бывают девушки так отвечают. Да, бывает. Окей, а как ты относишься к таким неграмотным советам о том, что существуют некие безопасные дни? Я не согласна, что бывают безопасные дни. Тоже из практики у меня были девушки, я их помню прям. У одной не было... Это как просто о безопасных днях. Угу. У одной не было менструации 1 год, а у другой не было менструации 2 года. Они ко мне уже попали постфактум. Обе забеременели. Менструаций не было. То есть в головах девушек есть менструация, значит, я фертильна. Значит, я могу забеременеть. Если у меня менструации нет, значит, я не могу забеременеть. И в моей голове так же было, когда я училась. А потом я поняла, что это так не работает. Эти безопасные дни очень сложно вычислить, потому что, во-первых, крайне редко у девушки прям четкий цикл, 28 дней четко. Если цикл нерегулярный, мы уже не знаем, когда точно придет овуляция. И овуляция приходит относительно того цикла, который был. Не который сейчас, а который был. Если цикл, допустим, был 28 дней, овуляция придет ближе к 11-14 дню. И то, видишь, тире. Да. Если это, допустим, был цикл, например, 35 дней, 37 дней, слетала куда-то, у нее сдвинулся цикл из-за перелета долгого, то у нее означает, что следующая овуляция у нее в следующем цикле, она будет, скорее всего, ближе уже к 20-му дню. Это, просто это очень сложно подсчитать свои овуляторные дни. И давайте не будем забывать о том, что сперматозоиды активны в половых органах девушки в течение 7 дней. И яйцеклетка, конечно, она вышла, но у нее еще есть время, пока она непосредственно тоже в половых путях девушки. Я, кстати, в последнее время очень часто встречаю различные исследования. Все-таки хочу
спросить у тебя, как, скажем, специалисты ближе к медицинской сфере, чем те, кто выкладывает эти все исследования, и неизвестно, правдивы они или нет. Но правда ли, что отсутствие секса может как-то вредно сказаться на женском здоровье? Я считаю, что нет. Честно считаю, что нет. Я считаю, что не бывает секса для здоровья у девушек. Вот, искренне так не считаю. Потому что у девушек большее влияние оказывает физическая активность, не знаю, хотя бы там пешие прогулки или еще что-то, это про кровоснабжение. То есть почему мы разговариваем про секс для здоровья? Мы разговариваем, как правило, про кровоснабжение, иннервацию, лимфоотток. У девушек такого нет. Если у девушки есть физическая активность, То есть у нее не будет застоя. Застоя в малом тазу Не нет. будет, да. Такого не Венах и бывает. органов малого таза не будет. Такое бывает. Есть варикозное расширение вен органов малого таза. Но в условиях активной физической активности такого не бывает. И регулярный секс не способствует активному кровоснабжению. Он способствует в моменте. Я не знаю, как сказать. Не, а отсутствие половой жизни разве не может сказаться на менопаузе? Нет. Нет? Единственное, что поздние роды могут оттянуть период менопаузы. Это да, это уже доказанный факт. Чем позже девушка рожает, тем позже у нее наступает менопауза. Это да. Но именно половая жизнь, нет, это никак не влияет. Давайте так. Давайте тогда не половая жизнь. А чем тогда половая жизнь отличается от мастурбации? В чем разница? Есть фалоимитаторы. Все то же самое. Нет, это никак не влияет. Мастурбация не настолько интересна. У девушек у нас, если мы разговариваем, например, про либидо, тоже, не знаю, попадался мне такой факт на просторах интернета, девушки делятся на два типа. Если девушки не ведут половую жизнь, одни девушки хотят сильнее, а у других вообще желание отпадает напрочь. Нет и нет. И мне норм. И год нет, 2 нет, 3, 5 нет. То есть, и ей все равно будет нормально, этой девушке. А другая девушка будет хотеть сильнее. Но и у той, и у другой у них нет секса для здоровья. Это желание на уровне головного мозга. У нас лимбическая система в головном мозге отвечает за либидо. Только здесь, то есть только на моральном уровне нам может быть полезен секс для здоровья. Возможно. Я не психолог, не знаю. Возможно. Но не в отношении гинекологии. Нет. А разве те же самые болезни гинекологические, они разве никак не могут повлиять на либидо женщин? Имеешь в виду миому матки, различные там синдром Различные, да. яичников? Да нет, конечно, могут повлиять, но, допустим, тот же самый СПКЯ, синдром поликистозных яичников, но там скорее влияет таким образом, что у девушки из-за того, что цикл нерегулярный, у нее теряется фазность, у нее теряется овуляция. Овуляция вообще редкий гость, допустим, при синдроме поликистозных яичников. А у нас просто с овуляцией очень связана либидо. Есть овуляция, есть либидо. Скорее всего. Конечно, в этом случае гинекологическое заболевание, оно будет влиять на либидо. Но чаще на либидо влияет именно моральный аспект. Если бы так легко можно было работать с либидо через коррекцию гинекологических состояний, то не было бы сексопатологов, то не было бы психологов, которые разбирают эти вопросы. Нет, это именно чаще, если мы разговариваем с девушкой про сниженное либидо, про отсутствие либидо, если мы выстраиваем контакт с девушкой, скорее всего, что-то кроется за этим. Скорее всего, есть какие-то перемены в социальной жизни. Сексом можно заниматься, если есть молочница, эрозия, другие воспалительные процессы? Во-первых, при условии, если это комфортно девушке, часто при молочнице девушке некомфортно, потому что ей жжет и зудит. Знаешь, чаще, если мы знаем... То есть бывает же так, что нет никакого возбудителя, а у девушки это есть. Девушку беспокоит, дискомфорт у нее есть, но по факту у нее никакого бактериального агента нет. И партнер один, например, половой. Тогда, как правило, я не прошу, допустим, барьерную контрацепцию или половой покой ни в коем случае. Как комфортно. Обычно одно другому не препятствует. Естественно, если есть, допустим, ИПП, например, хламидиоз тот же самый, то, конечно, я прошу половой покой, чтобы пока мы не удостоверимся, что оба партнеры здоровы. Частая смена полового партнера, она может как-то сказаться на расстройстве, не знаю, порче, если можно так сказать, микрофлоры женской? Искренне считаю, что нет. Я вообще считаю, что если девушка
грамотно подходит к своему здоровью, регулярно проверяется, просит желательно справки у половых партнеров, то на ее здоровье никак не скажется частая смена половых партнеров. Я когда обучалась в университете, это к вопросу, не знаю, если, конечно, корректно или нет здесь разговаривать об этом, про растяжимость влагалища. Тема у нас была такая, пролапс органов малого таза. Ну, выпадение, в общем, органов малого таза. И мы разговаривали... Почему мы разговаривали? Мы не разговаривали. В общем, мы проводили исследования, какие факторы способствуют опущению органов малого таза и в том числе растяжимости влагалища. Ну, в общем, как оказалось, даже роды не влияют. Ну, конкретно в нашем исследовании, у нас была выборка в виде 500 людей, конкретно в нашем исследовании даже роды не повлияли на растяжимость влагалища. Это изначальные диспластические изменения. То есть, когда, допустим, дисплазия сосудистой ткани, там, нет выработки одного из типов коллагена. Вот тогда это может повлиять на то же самое, например, растяжимости влагалища. А не потому, что у девушки сколько там было партнеров половых. Нет. Я искренне считаю, что количество половых партнеров не влияет на гинекологическое здоровье девушки. Такое есть внутреннее чувство, что мы ближе уже подбираемся к климаксу. Все-таки он действительно страшен? Или его можно как-то отсрочить, не знаю, омолодить? Или это просто закон природы, когда одни гормоны меняют другие? По статистике, климактерический период у девушки занимает 1/3 жизни. 33 года. Это очень много. То есть это правда большой промежуток времени. И отсрочить наступление, практически нельзя. Практически это невозможно сделать, не считая, вот как я сказала, поздних родов. Но другой вопрос, нужно себе помочь. И важно себе помочь. То есть почему девушки боятся, женщины, почему женщины боятся климакса? Первое, чего боятся девушки, это отсутствие менструаций. У меня не будет менструаций, я не женщина. Но отсутствие менструации – это верхушка айсберга. Чаще у женщины дополнительные симптомы в виде активной раздражительности, перепадов настроения, отсутствия сна, изменения артериального давления, приливы жара, как следствие. И в этом случае, к сожалению, это психологические симптомы, как вот их характеризовать? Да, вот в целом психосоматические симптомы. Женщина перестает хотеть жить вообще. Желать быть какой-то любимой, красивой, не знаю, цвести и пахнуть. Да. Просто желание лечь, лежать, иногда плакать. Вот. И, к сожалению, в этом случае, если нет корректной терапии со стороны гинекологии, ей ни невролог, ни психиатр не помогут. Потому что причина этого состояния изначально не психиатрическая и не неврологическая. Почему боятся? Боятся, потому что часто гинекологи просто всем подряд назначают одни и те же таблеточки гормональные, и все. Современные гинекологи все-таки сходятся во мнении, что корректнее это циклическая менопаузальная гормональная терапия. Я тоже считаю, что это делать нужно, это важно делать, важно назначать, но это индивидуальный подбор. То есть это индивидуальный подбор корректных дозировок конкретно для этой девушки. То есть, например, вот у меня это очень просто важный момент. Я пациенток своих и после терапии тоже веду. То есть после приема. То есть у нас произошел прием, и далее, например, если вопросы по терапии, по состоянию здоровья, если какие-то вопросы по коррекции, мы это, безусловно, это обсуждаем. Я на связи, я на контакте с девушками. И вот в вопросе менопаузальной гормональной терапии это наиболее острая ситуация. Когда мне вот конкретно, если сегодня пошла у девушки незапланированная менструация, то есть цель циклической менопаузальной гормональной терапии максимально долго, чтобы у девушки шли менструации. Чтобы девушка психологически себя чувствовала девушкой, а со стороны здоровья, чтобы это была должная дотация гормонов. Потому что в момент менопаузы у девушки просто отключаются яичники. Они просто не вырабатываются. Не меньше, они просто перестают вырабатывать гормоны. И мы как бы замещаем эту функцию. Но это самый действенный вариант. Именно гормональный. И единственный. Единственный. То есть никакие там биодобавки, нет, фитоэстроген. Питание. Ни в коем случае. Если мы разговариваем все-таки про гормональную терапию, это в первую очередь работа с... допустим, вот почему прилив жара? Потому что в момент, когда
еще репродуктивный период у девушки, эстрогены отвечают в том числе за адекватное расслабление сосудов, за адекватное свойство свертывания крови. Когда у девушки отключаются яичники, девушка попадает в зону риска по появлению инфарктов, инсультов, гипертонической болезни. И, к сожалению, она становится незащищенной от этого. Поэтому, когда мы назначаем гормональную терапию, мы ее назначаем не для того, чтобы она менструировала просто, а для того, чтобы у нее не прогрессировали симптомы из других систем, чтобы она была защищена от сердечно-сосудистых катастроф как минимум. Вот для чего нужны эстрогены и прогестерон в этом случае. А как часто к тебе приходят пациентки, которые просто хотят поговорить, рассказать, вылить душу, не знаю, излить душу тебе? Наверное, в день одна будет. Как ты относишься к таким пациенткам? Наверное, внутри меня мне может быть некомфортно. То есть мне вот просто как мне не очень комфортно, потому что все-таки я гинеколог, я не психолог. Но с другой стороны, я понимаю, что она не просто так здесь. Она пришла, потому что ее беспокоит, потому что у нее болит. Как правило, все-таки что-то болит. Просто это, возможно, не острая фаза. И когда вот мы начинаем выстраивать контакт с ней друг с другом, она начинает мне раскрываться и делиться тем, что ее беспокоит. То есть, как я отношусь, я понимаю, что, скорее всего, у этого человека что-то болит. Он не просто так пришел поговорить со мной. Таких, прям просто так, при условии полного благополучия их мало. Как правило, что-то беспокоит. То есть просто нужно выйти на этот контакт, чтобы они могли поделиться. Окей, мы с тобой в начале подкаста обсуждали как раз отношения врачей. Как ты думаешь, как вот найти такого специалиста, чтобы не было вот этого осуждения, страха? Я не знаю. Вот. Я не знаю. Видишь, какая проблема? Они не знают. Они тоже этого не знают. И получается, этот миф и стереотип о том, что прийти к гинекологу страшно, небезопасно, осудят, нагрубят, еще что-то, он плодится и размножается. А мы, наверное, для этого здесь, чтобы рассказать о том, что есть специалисты, можно приходить. Не раз, да, мне говорили девушки: спасибо большое, что вы снимаете эти рилсы, соцсети ведете. Я знаю, к кому я иду. Если поначалу я особо не акцентировала внимание на этой фразе, то потом я начала понимать, о чем говорит человек. Потому что я точно так же могу оказаться в любой момент на месте пациента, и я не понимаю, к кому идти. Просто, не знаю, открыть про докторов и почитать отзывы, будто бы этого недостаточно. Может быть, какие-то есть советы по тому, как повысить их эту гинекологическую грамотность, если мы так скажем. Не бояться спрашивать. Не бояться спрашивать у гинекологов. Вопросы вот как гинекологи говорят в лоб, спрашивайте тоже их в лоб. Если вам говорят, если вас осуждают, если вам говорят, что как вы не знаю, как вы вообще можете такое спрашивать у меня, вы ответьте. У кого мне спрашивать? Вот у кого мне спрашивать, если не у вас? У кого? Так расскажите мне. Или сказать, это, банально, это не ваше дело. Если я хочу так жить, не знаю, про половые партнеры, про сексуальную грамотность. Если я хочу, значит, мне норм. Все. Ваша задача как гинеколога ответить на мои вопросы. Вот простите меня, пожалуйста. Я понимаю, что я гинеколог. И при этом я понимаю, что я сфера услуг. И моя задача отвечать и оказывать ту услугу, за которой ко мне пришел человек. Моя задача не давать суждения. Моя задача не давать свои умозаключения, выводы не делать. Я даже не имею права за пределы кабинета выносить разговор с пациенткой, даже с коллегами. Не имею, права я это делать. Поэтому не бойтесь спрашивать, не бойтесь нас спрашивать. И если вас... я каждый раз об этом говорю. Если вам некомфортно, если вас не устраивает тон, если вас не устраивают вопросы ответные, об этом говорите. И не бойтесь. Если не нравится, встать и уйти. Все. Прекрасно, Саша. А как по-другому? Окей. У меня остался один бонусный вопрос, который меня попросили задать. Я специально его подвел к концу.
А для тебя это неожиданный вопрос, потому что ты не знала, что я его задам. Да. Ну, впрочем, все остальные я тоже менял. Топ-3 причины, почему у женщины может болеть грудь. Первое, диффузная кистозная мастопатия. Это когда ткань молочной железы замещается соединительной тканью, и она перестает выполнять свои функции. Ну, она чаще там в предменструальный синдром болит. Второе, вот онкология не всегда болит, к сожалению. Как бы я бы отнесла, конечно, к этому, этот ответ к этому вопросу, но тоже как бы важный аспект. Ну да, второе, как бы онкология. Третье, почему болит. Давайте так, лично мое мнение. Есть один из признаков эндометриоза. Это лично мое мнение. Ну что ж, на такой позитивной ноте я тебя благодарю, Жанна, за то, что ты пришла ко мне, за то, что пришла в подкаст. У меня была врач-акушер-гинеколог Жанна Олейникова. Она имеет огромную фан-базу. И я думаю, что она будет дальше плодиться, размножаться. Именно фан-база. Хотя кто его знает. Я желаю тебе побольше подписчиков, довольных клиентов, пациентов. Я не знаю, как правильно сказать. Иногда вот кто-то говорит клиентов, кто-то пациент. Но клиенты, наверное, скорее больше все равно сфера услуг, да? Я даже своих пациенток просто девушками называю. Все. Ну вот, довольных девушек, которые продолжили свою жизнь счастливую и не забывали приходить на профилактику. И не боятся приходить. И не боятся приходить. Что ж, а я обязательно должен напомнить, что я-то тоже здесь не просто так, да? Вы можете любую реакцию свою проявить под этим роликом, под этим аудиоформатом, если вы слушаете подкаст. Это все что угодно. Комментарии, лайки, репосты. В общем, все это повышает шансы, что ролик или аудиоформат появится в рекомендациях. И я буду этому очень рад и вам безмерно благодарен. Собственно, у меня все. Я еще раз благодарю тебя и до новых встреч, потому что тема очень широкая, очень большая, и не хватит, я уже, как и говорил в начале, часа-двух. Тут надо посвящать целый подкаст только теме гинекологии. Денис, спасибо большое, что ты меня пригласил. Это был очень классный экспириенс впервые в моей жизни. Спасибо. Я тебе желаю только процветания. Это очень важная тема. Классное название 69. Мне кажется, сразу понятно, о чем речь будет. Знаток. Сексуальная грамотность. Ее нужно повышать, и спасибо тебе, что ты это делаешь. Благодарю. Огромное спасибо. Благодарю. Ну все, всем пока, счастливо и будьте здоровы.